Наступают холода, и если жители Солнечногорского района могут потеплее одеться или укрыться от непогоды дома, то бездомным животным приходится нелегко. Мы, телевизионное агентство Солнечногорска, вместе с волонтерами продолжаем искать людей, способных, если не приютить животное, то хотя бы временно передержать у себя дома или помочь кормом и медикаментами. 24 октября, а погода уже скорее напоминает последний осенний месяц. Но холодно не только нам, имеющим уютные дома, но и бездомным животным. Приближается зима, а это время года самое жестокое для брошенных и рожденных на улице зверушек. Волонтеры, помогающие уличным кошкам и собакам, за последнее время подобрали еще очень многих, но небольшой группе людей сложно помочь десяткам питомцев. Приютить каждого, накормить, вылечить. Для этого требуется средства и время. Каждый желающий может помочь кошке или собаке. Достаточно хотя бы на время передержать животное дома, съездить с ним в ветклинику, купить упаковку корма и, конечно же, приласкать. Посредством вашей помощи мы все вместе можем быстрее найти новых хозяев для пока еще уличных кошек и собак. В настоящее время 3-летняя Белочка замерзает в деревне Толстякова. Собачке срочно нужно хотя бы временное жилище и медицинский осмотр. Вот этому чудесному черному малышу тоже нужны мама или папа. Ее сестричка, трехцветная кошечка, уже пристроена, а вот эта крошка пока еще живет без любящих родителей. Для того, чтобы связаться с волонтерами, заботящимися о животных, позвоните по указанным на экране номерам. Также можно перечислить средства на Яндекс.Кошелек. Ваша маленькая помощь – чья-то спасенная жизнь.